Друзья, всем привет, меня зовут CloudGeo, и в этом видео мы поговорим с вами о проекте Era 7. Если вы смотрели мой последний стрим, то вы знаете, что разработчики попросили меня записать полноценный гайд для новичков на русском языке. И в этом видео мы как раз от А до Я разберем, что это за проект, почему в него стоит играть, как начать в него играть, как подключить кошелек и много различных мелочей, о которых мы сегодня с вами поговорим. Я постараюсь все это сделать без воды и надеюсь, что это видео будет вам полезно. И если вы уже знаете об этом проекте, то все равно поставьте и поддержите это видео лайком, потому что я очень стараюсь именно для вас. Era 7 это Play to Earn проект, находящийся на сети Binance Smart Chain. Что это означает? Это значит то, что вы можете играть в эту игру и зарабатывать реальные деньги. И на данный момент это самая лучшая и самая популярная игра с бесплатным входом. То есть вам не нужно будет сюда вкладывать какие-то деньги для того, чтобы попробовать в нее поиграть, пощупать различные режимы. Вы можете просто подключить свой кошелек и начать играть абсолютно бесплатно. Сейчас я вам покажу, как это нужно сделать. И мы начнем, конечно же, с кошелька. Как я уже ранее сказал, эта игра располагается на сети Binance Smart Chain, это сеть блокчейна, и для того, чтобы участвовать в этом проекте, нам нужно расширение MetaMask. Сейчас мы поговорим о том, как его установить и как его нужно подключить. Для начала нам нужно установить само расширение MetaMask. Это кошелек, который будет работать из вашего браузера, и выглядит он в виде расширения. Ссылочка будет, конечно же, в описании. Вообще все ссылки будут в описании. Переходите, нажимаете кнопку «Скачать», и у вас вверху появится вот такое вот расширение в виде лисички. Это и есть ваш кошелек MetaMask, который вам нужно будет для начала настроить. Самое важное — это записать восстановительную фразу. Она будет состоять из, по-моему, 12 слов, и все эти 12 слов вам нужно будет записать на листочек и куда-то сохранить в какое-то укромное местечко, в сейф, я не знаю, в какой-то шкафчик. В общем, это очень важная вещь, которая вам понадобится для того, чтобы восстановить ваш кошелек. Также эти слова нельзя никому давать, потому что тот человек, который будет владеть этой фразой, он получит доступ к вашему кошельку, а это, как вы понимаете, небезопасно. После того, как вы это все сделали, вы сможете работать в этом кошельке. И для начала нам нужно будет подключить его к сети Binance Smart Chain. Это делается очень просто. Изначально у вас здесь будет много различных сетей, но если мне память не изменяет, сети Binance Smart Chain здесь не будет, и нам ее нужно будет подключить. Мы заходим сюда и нажимаем кнопочку «Добавить сеть». Тут мы видим, что нам нужно ввести определенные данные, и в ссылке в описании я оставлю вам полноценный гайд о том, как это нужно сделать. Если вкратце, то вам просто нужно будет перенести все вот эти вот данные вот сюда вот, и после чего нажать кнопку «Сохранить», и вы подключитесь к сети Binance Smart Chain, и, собственно, с этого этапа вы можете уже начинать играть в различные проекты, которые находятся на сети Binance Smart Chain. С этого момента вы уже можете начать играть в эту игру абсолютно бесплатно и, собственно, попробовать различные режимы. Но если вы хотите чуть расширить свои функции, к примеру, забирать ежедневный бонус, который дается при входе в эту игру ежедневно, вам нужно будет пополнить ваш кошелек MetaMask токенами BNB, потому что эти токены этой сети, и для того, чтобы забирать ежедневный бонус, а также пользоваться различными другими функциями, вам нужно будет оплачивать комиссию. И комиссия оплачивается именно в токенах BNB. Я думаю, мне не стоит рассказывать о том, как пополнить ваш кошелек MetaMask. Если вам это понадобится, вы сможете найти эту информацию в интернете, в YouTube, она в свободном доступе, и там ничего сложного нету. Пополняйте свой кошелек, можете скинуть минимальное количество BNB для оплаты комиссии, и при этом вы сможете забирать здесь ежедневный бонус. Также сможете, если вы захотите, купить какую-то карточку и присуммонить себе другие карточки, заниматься покупкой, продажей и так далее. В общем, если вы новичок, можете этого не делать, можете просто играть и смотреть, нравится вам эта игра или нет. Если же вы более продвинутый человек, который хочет более серьезно заниматься этим проектом, вам в любом случае нужно будет пополнить свой кошелек MetaMask токенами BNB для того, чтобы полноценно пользоваться этим проектом. Давайте поговорим о том, какие виды карточек здесь есть, потому что стоит помнить, что это коллекционно-карточная игра, и чем больше и круче у вас карточек, тем большего успеха вы добьетесь в этом проекте. У нас есть два вида карт, это карточки суммона и боевые карточки. Давайте остановимся на вторых, и я расскажу немножко о них. Боевые карточки — это NFT, которые вы будете использовать непосредственно в бою, то есть они будут сражаться на вашей стороне против ваших противников, против других игроков и так далее.
Это те карточки, которые вы сможете взять, перетащить на свою доску и будете с ними как-то взаимодействовать. У них будет определенное число жизней, определенные навыки и так далее. Карточки суммона — это карточки героев, которые призваны для того, чтобы повышать ваши характеристики, а также для того, чтобы добывать новые боевые карточки. Как вы видите, сейчас у меня нету зарядов для того, чтобы призвать новые боевые карточки, но если вы купите новую карточку суммона, у вас здесь будут полные заряды, и вы сможете ежедневно вызывать новые боевые карточки. Надеюсь, объяснил понятно. Также стоит сказать о том, что боевые карты, они не только используются в игре, но они также позволяют вам получать пассивный доход в виде токенов Эра 7. Чем больше у вас боевых карт, тем больше токенов Эра 7 вы будете получать ежедневно. Для того, чтобы приобрести боевую карточку или карточку суммона, нам нужно будет перейти в Marketplace. Здесь мы можем посмотреть, сколько стоит карточка та или иная, а также посмотреть количество зарядов. Стоит помнить, что если вы покупаете карточку суммона с нулевым количеством зарядов, то для того, чтобы призвать боевые карты, вам нужно будет ее обновить. То есть вам нужно будет внести токены Эра 7, а также токены год за нее, чтобы здесь появилось новое количество зарядов, и вы также могли ежедневно вызывать боевые карточки. Если же вы покупаете просто карточку суммона с полными зарядами, то все окей, вам не нужно будет ее обновлять, вы сразу можете купить и сразу уже начать призывать боевые карты. Что касается обычных карт боевых, то здесь на ваш вкус и цвет вы просто переходите во вкладку боевые карты и здесь можете смотреть, что вам нужно купить в зависимости от того, какую деку вы собрали. Цены вы видите, что они здесь разнятся в зависимости от редкости и от эффективности той или иной NFT-шки, но я думаю, что со временем вам придет опыт и вы поймете, куда вы хотите стремиться, какую деку вы хотите собирать, какая NFT-шка вам нужна, а какая не нужна. Также стоит сказать о том, что свои боевые карточки вы тоже можете продавать, и это все происходит достаточно просто. Переходите в свой инвентарь, переходите во вкладку Battle Cards, и здесь вы можете, собственно, думать, что вы хотите продать. К примеру, я могу продать этого енота. Здесь все просто, думаю, не стоит объяснять. Нажимаете кнопку Sell Now, выбираете сумму, которую вы хотите получить за эту NFT-шку, и ждете, пока кто-то у вас ее приобретет. А перед тем, как мы продолжим, хочу порекомендовать вам свой телеграм-канал, в котором я даю еще больше различной информации по поводу NFT и Play to Earn проектам. Тут я показываю, сколько я зарабатываю, в каких проектах я участвую, как я вывожу деньги и какого результата я добиваюсь в этой сфере. Если вам все это интересно, то обязательно подпишитесь на мой телеграм-канал. Здесь также проходит много розыгрышей и много видео, которые не выходят на моем YouTube канале. Ссылочка на этот телеграм-канал будет в описании к этому видео. С настройкой кошелька, с подключением его, а также с покупкой и продажей карт мы с вами разобрались. Давайте теперь перейдем непосредственно к игре. И самым важным фактором успеха это, наверное, является ваша дека. Что такое дека? Это набор ваших карт, которыми вы будете сражаться. Переходите во вкладочку Deck, вот нажимаете на вот эту книжечку, нажимаете кнопку Create Deck. И здесь вы можете создать абсолютно любое разнообразие карт, которыми вы хотите сражаться. Стоит помнить только о том, что вы можете в одну деку добавить только 2 расы, 2 стихии. То есть слева мы видим, что у нас здесь есть морозная раса, да, то есть Фрост, потом дьяволы, книжечка вот эта вот, жизнь, да, и только мы можем объединить 2 из них. На ютубе вы можете найти большое количество гайдов о том, какую деку лучше собирать для новичков, какую деку лучше покупать и так далее, но стоит помнить о том, что лучше все подстраивать именно под себя. Посмотрите разные варианты, поиграйте разными деками и придите к тому мнению, которое вам будет ближе, и играйте той декой, которой вам будет удобнее играть. Здесь все просто, мы смотрим на то, какое количество маны требует у нас та или иная карточка, и при желании мы ее добавляем в нашу деку. Да, и таким образом мы собираем себе набор карт, которыми мы будем играть, выступать в боях против других игроков. Повторюсь, да, мы можем только 2 расы соединить, и тут они взаимодействуют между собой. Важно понимать то, что очень здорово, если вы подберете те расы, которые подходят друг к другу и будут взаимно усилять друг друга, тогда шансы на вашу победу у вас будут намного больше.
Обязательно поэкспериментируйте, соберите несколько десятков дек, попробуйте поиграть за каждую из них и придите к тому, какой из них вам удобнее играть. Здесь вы можете называть их как угодно, да, то есть можете написать название деки, можете какую-то карточку всегда добавить или убрать. Тут единственное, что ограничение в 30 карточек, поэтому очень важно сделать так, чтобы ваша дека была, скажем так, сбалансирована по мане. То есть если у вас будут все герои только требующие 2 маны, то это не очень хорошо. Точно так же не будет хорошо, если все ваши герои будут требовать там 5 или 6 маны. Это тоже не очень круто, поэтому ее нужно сбалансировать так, чтобы на протяжении всей игры вы могли пользоваться всякими карточками и не чувствовали какого-то дискомфорта. После того, как вы собрали свою деку, я рекомендую вам отправиться в режим Quick Match. Это быстрый матч, в котором вы сможете сражаться с другими игроками. Во-первых, здесь вы сможете потренироваться, использовать различные варианты своих дек и научиться вообще играть в эту игру, понять, как она функционирует и какая механика представляется в вашей деке. Кроме того, за первые, по-моему, 15 или 20 уровней в Quick Match вы будете получать дополнительные карточки, которые также сможете использовать в своей деке. Я думаю, что с этой игрой вы знакомы, а если не знакомы, то познакомитесь. И здесь геймплей очень простой. Вы свои карточки боевые вымещаете на доску, после чего нажимаете начать, да, и ваши герои начинают сражаться. Если ваши герои бьют в доску вашего противника, то у него отнимаются жизни. Если же ваши герои бьют в доску, вернее не в доску, а в героя, то жизни отнимаются у героя, которого ударили. Все очень просто, и ваша задача состоит в том, чтобы как можно скорее убить вашего противника и при этом сохранить свои жизни. И у каждого героя здесь есть различные навыки, различные фишки. Кто-то призывает других какие-то карточки, да, кто-то, вот видите, он кинул дебаф на меня, кто-то хилит, вот допустим этот енот ударил и сейчас похилил. И очень важно понимать, как все это работает. Чем лучше и больше вы будете понимать взаимодействие карт и будете понимать навыки своих боевых карточек, тем больше шансов на успех и шансов на победу у вас будет. После режима быстрого матча, когда вы достигнете 15 уровней, я напомню, что за каждый уровень вам будут давать дополнительные карточки, которые вы сможете добавить в свою деку. Они будут вам даваться абсолютно бесплатно. Вы можете попробовать свои силы уже в ранговом матче, где за победу вы будете повышаться в ранге, и ваши награды за последующие победы будут расти. Стоит помнить о том, что здесь уже будут игроки посильнее, нежели в быстром матче, и нужно быть к этому готовым, поэтому изучите какие-то стратегии для того, чтобы, не ударить в грязь лицом. Также я рекомендую вам проходить кампанию, потому что в кампании вы также можете получить карточки абсолютно бесплатно, которые вы сможете добавлять в свою деку. Вам просто здесь нужно ходить и убивать различных мобов, различных боссов, и за победу над ними вам будут давать карточки нового уровня. То есть, если у вас была карточка 1-го уровня, вам могут выдать карточку 2-го уровня, а она уже будет намного сильнее. Вы сможете добавить ее в свою деку и повысить ваш уровень и успех на победу в ранговых матчах. Небольшой совет для новичков, как выигрывать на начальных этапах в ранговых матчах и какую деку лучше подобрать. Я, когда только начинал играть в эту игру, мне очень понравилась именно вот эта вот раса, да, это жизни, вот эти вот маленькие олени, а также мне понравилась раса с топориками, потому что здесь очень много фишек интересных, к примеру, при смерти вот этого кабанчика, он будет вас отхиливать на какое-то определенное количество жизней, зависеть будет от уровня вашей карточки. Но если при этом вы выставили вот этого хомяка, бурундука, я не знаю кто это, и его кто-то похилил, к примеру, тот же кабан, то его атака и его жизни будут увеличиваться. И за счет этого вы можете вот так вот играться, специально подставлять каких-то мобов, чтобы их убивали, чтобы они вас хилили, и ваши хомяки будут повышаться в жизнях, повышаться в силе атаки, и таким образом вы будете усиливать свои карточки и будете побеждать намного чаще. Примерно такой же принцип и с этой декой. Опять же, я не вхожу прям вот в подробности, да, это все-таки более такой поверхностный гайд, не гайд о том, как собирать деки, не гайд о том, как выигрывать, но вот такой вот небольшой совет: присмотреться к этим двум декам на начальных этапах, я думаю, не будет ошибкой.
Вы спросите, Гео, а сколько нужно инвестировать в эту игру, чтобы стабильно зарабатывать какие-то деньги и было все круто? И на этот вопрос достаточно сложно дать ответ, потому что, во-первых, все зависит от навыка вашей игры. Есть вероятность того, что вы инвестируете сюда $5000, но если вы не умеете играть и не разработали какую-то стратегию, не посмотрели гайды, у вас ничего не получится, и вы вряд ли что-то здесь заработаете, да? Только если на пассиве, который вам будет давать ваши батл карточки. И с другой стороны, если вы хорошо играете в эту игру, вам не придется сюда вкладывать какие-то огромные баснословные деньги, вы можете купить обычного какого-то героя, там, я не знаю, самого дешевого, да, пусть будет вот этот вот, да, за $15, просто обновите его, призовете батл карточки и постоянно будете призывать батл карточки, будете учиться играть, и если вы научитесь, получите какой-то скилл, поймете, как взаимодействует ваша дека с различными типами противников, то вы сможете добиться какого-то результата в этой игре. Я напомню, что помимо того, что вы поднимаетесь в ранге и ваши награды будут увеличиваться, вам также дается пассивный доход от ваших батл карточек. Поэтому, если вы новичок и даже если вы еще не умеете играть, сконцентрируйтесь на том, чтобы количество ваших батл карточек было максимально большое, для того, чтобы вы как можно больше получали токенов ERA-7 на абсолютном пассиве. Давайте я сейчас, пока играю, дам некоторые советы и некоторые рекомендации новым игрокам, потому что все-таки здесь иногда приходится давать какие-то подсказки, чтобы люди могли более детально и скорее разобраться в этой игре. Во-первых, я бы на месте новичка скачал бы сначала мобильное приложение, то есть здесь есть официальное мобильное приложение, которое очень удобное, действительно очень круто сделано, она оптимизирована, и с ним, ну, никаких проблем не возникает. Поэтому даже если вы где-то в метро, в гостях, на учебе, на паре, в школе, вы всегда можете открыть и отыграть парочку матчей в эту игру для того, чтобы просто как-то развеяться, расслабиться, ну и для того, чтобы подняться в ранге и заработать какие-то деньги. Об этом стоит всегда помнить. Дальше, что бы я еще рекомендовал, это смотреть на то, как играют более профессиональные игроки, и их сейчас достаточно много. На ютубе много ребят, которые прям вот сидят, залипают в эту игру, смотрят, как лучше разобраться в той или иной деке, за какую лучше играть и так далее. Вот посмотрите на то, как они играют и какой логикой руководствуются при выставлении той или иной карточки в стол. И тогда вы сможете понять, как в эту игру играть намного продуктивнее, лучше и так далее. Это тоже достаточно важный совет. Еще один совет, который я могу вам дать, это выполнять все активности, которые возможны в этой игре. Проходите максимально далеко в кампании, проходите максимально далеко в экспедиции, потому что за экспедицию вы тоже будете получать различные плюшки, токены и так далее. И ежедневно уделяйте этой игре время, потому что здесь есть определенное ограничение на то, сколько игр вы можете отыграть. То есть вы в день там можете отыграть, по-моему, около 30 игр, да. Сделайте так, чтобы за день все эти игры у вас были отыграны, и чтобы на следующий день, когда вы там пойдете спать, за ночь у вас хотя бы там 10-15 этих игр смогли восстановиться, и вы смогли вернуться в эту игру, чтобы на следующий день отыграть эти 10-15 игр. Не делайте так, что у вас будет это все постоянно копиться. Если вы заходите в эту игру, отнеситесь к ней более серьезно, для того, чтобы получить в ней какой-то доход, какое-то удовольствие и добиться в ней какого-то успеха. Касаемо выживаемости этой игры, я уже много раз говорил о том, что считаю, что эта игра точно переживет медвежку и будет работать еще очень-очень долго, потому что это действительно одна из лучших коллекционно-карточных игр в сфере NFT, в сфере Play to Earn на данный момент. И об этом стоит помнить, и глупо пропускать такие игры, особенно если вам нравится подобный жанр. Поэтому обязательно переходите по ссылке в описании, ознакомьтесь с этой игрой, вы можете это сделать абсолютно бесплатно, помните об этом, скачайте приложение на свой телефон и попробуйте себя в этой игре. Я уверен, что многих из вас она затянет, точно так же, как в свое время она затянула меня, и я посвящал этой игре очень многие часы своего времени и проводил их с большим удовольствием. Я напомню, что этот небольшой поверхностный гайд для новичков я записываю по просьбе разработчиков игры ERA 7,
которые попросили меня записать вот такой вот гайд для русскоязычной аудитории на русском языке, чтобы новички, которые не знакомы с этой игрой, могли с ней познакомиться, и им было с чего начать, им было понятно, куда тыкать, что нажимать и как действовать. Если же вам было что-то непонятно из этого видео, или, возможно, я что-то не очень доступно объяснил, или пропустил какую-то тему, то я с радостью буду готов ответить на ваш вопрос в комментариях к этому ролику. Поэтому задавайте их, я с радостью буду все читать и на все буду отвечать. Не забудьте также подписаться на мой YouTube канал и на мой Telegram канал, потому что там еще больше вы сможете найти различной интересной информации по поводу NFT игр. А на этом я буду с вами прощаться. С вами был Cloud Geo. Всем удачи, всем профита, всем пока.